Привет, мои дорогие девочки! У нас сейчас гадание будет. Мы посмотрим, такую тему разберем, на что он готов ради тебя. То есть мужчина может выйти за какие-то грани своей обычной жизни ради тебя, либо не может. Будет он геройствовать или не будет, давайте, мои дорогие, все это с вами посмотрим. На что он готов ради тебя. Будет ли он героем твоим? Будет ли он, девочки, мужчиной, который перешагнет через стены, войдет в горящую избу, остановит ли коней, скажем так. И у нас 4 варианта. Давай посмотрим, далеко ли он может зайти в отношениях с тобой. На что он готов ради тебя. И сейчас мы, девочки, его разберем. И я тут зажгла свечу. Это, девочки, да, свечи, которые я тоже сама делаю. Она с хмелем, красная, для того, чтобы ваш мужчина хорошенько постарался. Даже если он сейчас о вас не думает, пусть он сейчас прям вспоминает о вас и думает, на что же он мог бы пойти ради тебя. Ну что, девочки, давайте смотреть. Первый, второй, третий, четвертый вариант. На что он готов ради тебя в этой жизни. Смотрим, девочки. Первый вариант. На что он готов? Он практически на все готов. Туз кубков – это мужчина, у которого, в принципе, ради любви он может пойти на многое. Именно чисто ради любви. Когда он влюблен, когда он любит, он идет, девочки, на возможное и невозможное, да, для того, чтобы порадовать свою любимую женщину. Поэтому, вот знаете, это очень хорошая карта выпала. Карта говорит о том, что мужчина на многое готов. Но нас тут много собралось, и мы, девочки, много на что еще посмотрим. Туз жезлов еще выпал для туза кубков. Я даже больше чем удивлена. Он, девочки, готов зарабатывать деньги, готов быть добытчиком. Это мужчина, который для своей любимой женщины будет добывать, да. То есть он не будет каким-то таким лентяем, который будет лежать на диване или еще чего, жить за счет женщины или все остальное. То есть какой бы он ни был, даже если он ниже вас, как говорится, по деньгам, да, он будет все делать, все, что от него зависит, все, что зависит от его личности, насколько он может из кожи вон вылезти для того, чтобы обеспечить. Тут жезлов тут выпал, да, то есть он готов обеспечивать, он хочет быть добытчиком, но тоже надо понимать для чего, да, туз кубков только ради любви, да, то есть когда он любит, он готов на все. Когда вдруг, если вы, ну, то есть, что касается этого мужчины, если вдруг вы будете замечать, да, что он как-то денег домой перестает приносить, да, перестает делать какие-то дела, работать, вкалывать и все остальное для своей любимой женщины, это, девочки, может еще говорить о том, что его чувства остывают, да. И вот этого мужчину, он относится к таким мужчинам, для которых, например, многие девушки колят губки или там очень такие женственные, которые там, знаете, крылышки почистят и сидят на жердочке. То есть и для такой женщины он на многое готов. То есть вы его здесь не перебариваете, да. Даже если вы ходите на работу, не стремитесь этому мужчине показать, что ты такая работящая и все остальное, да. Дай ему возможность за тобой вот так вот ухаживать и быть добытчиком. Какой бы он ни был, девочки, мужчины все разные, да. Кто-то может миллионы зарабатывать, а кто-то не может. Кто-то, например, будет стругать, там, например, я не знаю, что-нибудь, да, кузнец, столяр, маляр и все остальное. Он насколько может, настолько и будет зарабатывать. Вот, кстати, как-то вот я с одной девочкой разговаривала, ее мужчина работает маляром. Он уже столько стен этих всяких переделал, знаете, заказы всякие берет только для того, чтобы ее обеспечить, и она не работает, да. Но единственный момент, она очень много хочет денег, но я даже ей объясняю, что вот обычным трудом рук своих, работая, знаешь, он в час больше, вот скажем так, стен не побелит. Это тоже надо понимать, да. Вот такие вот дела, мои дорогие. Так что вы своего мужчину здесь особо не мучаете.
Если вы находитесь с ним в отношениях, то я вам скажу, что вот он добытчик, он хочет, он все это хочет, и, скорее всего, он это все и делает. Единственное, что мужчины, они по эмоциональности отличаются, они по своим умственным данным, скажем так, тоже отличаются, да, физическим данным. Все разные. И по гороскопу тоже все, в принципе, разные, да. Давайте еще посмотрим, на что готов он ради тебя. Тройка жезлов, туз мечей, 18-й старший аркан Луны и Верховный Жрец. Четверка жезлов. Он, девочки, усиленно ищет какие-то работы, подработки, бизнес пытается развивать какой-то, да. То есть это мужчина, который понимает, что ему для того, чтобы быть с вами, ему надо зарабатывать много денег, кучу денег какую-то. Сказать, что ему везет, может быть, не до конца ему в этом плане и везет, но у него очень хорошо работает интуиция. Верховный жрец с картой Луны выпал вам, да, но туз мечей выпал. Говорит о том, что у него не все будет получаться в этой жизни. И это кармические карты. Они говорят о том, что главное, знаете, на него особо не жать, да, в этом плане. Потому что если вы на него будете сильно наезжать по поводу денег, он может стрессовать. И когда он в стрессе, он не по интуиции выбирает то, что хорошо получится, да, работу и все остальное. У него могут трястись руки, и он может даже вот какие-то работы делать не так хорошо, как бы он это делал, например, находясь в более спокойном состоянии. То есть вот этот мужчина, он заточен на зарабатывание денег. Единственное, что если он в хорошем, нормальном состоянии, в своем ресурсном, скажем так, да, он будет хорошо двигаться. Но если он будет очень сильно переживать, волноваться, что куда-то там чего быстрее деньги нужны, все остальное, то он может стрессовать, девочки. И вот этот туз мечей, он относится вот к этому тузу жезлов, да, и к этому тузу кубков. То есть когда он делает что-то во имя любви, во имя отношений, то, что он хочет быть добытчиком и считается добытчиком, у него будет все получаться. Понимаете? Если, например, его брать за шкуру и просто волочить куда-то, это не очень хорошо. Это, кстати, касается и мужчин, подростков, когда вот парни молодые, знаете, мальчик становится мужчиной, и он выбирает свой жизненный путь, да, он должен сам его прощупать тоже. И вот если вот такому мужчине не давать в этой жизни щупать своими пальцами, да, своими ногами, прошагивать вот эти вот шаги какие-то, он, девочки, может быть не таким успешным, как мог бы быть. То есть тут надо еще обратить внимание на его мать, да. Если у него, например, мать диктаторша какая-то, очень такая авторитарная, да, то она будет ему мешать, и этот мужчина может вот прям, ну, не то, что быть маменькин сынком, да, а вот как-то тыкаться, у него не особо что-то будет в жизни получаться, да. Пока рядом на него влияет, например, мать. А если мать и жена, например, на этого мужчину, каждая тянет в свою сторону, каждая требует от него, если у него еще и бывшая есть с алиментами, то мужчина может вот просто, понимаете, сам себе у него могут заплетаться ноги, он сам себе может перекрывать вот этот денежный канал, который у него идет от вдохновения в первую очередь. Вот такие вот дела, мои дорогие. Давайте еще посмотрим, на что он готов ради тебя. Первый вариант. На что он готов ради тебя. На что он готов ради тебя, твой мужчина, которого ты тут выбрала. Туз мечей опять выпал. Колесо фортуны. Суд. Вообще он сам по себе, вот как личность, да, он более-менее удачливый в этой жизни. Но вот очень хорошие мужчины получаются с них, вот с такого типажа, как у вас, который выпал, да, когда он сам вольный, когда он свободный, когда он что-то может сам решать, и никто, как говорится, ему не мешает. Если у вас здесь по этому варианту мужчина зарабатывает мало, или сидит без работы, или еще что-нибудь, да, и вы задаетесь таким вопросом, на что же он готов ради тебя, я вам скажу, девочки, здесь есть момент, что, скорее всего, кто-то его тянет вниз. Да? У меня много есть примеров вообще других девочек, которые вроде бы сами по себе ничего, да, которые вроде бы и не мешают мужчине, но с ними мужчина вообще никак не развивается. Иногда вот был у меня такой пример,
вообще спивался, понимаете? А потом, когда она с ним развелась, потому что он такой вот плохой, не то, не сё и всё остальное, он потом нашел себе новую девушку и прям, знаете, и на работе нормально стал работать, и дом ремонт сделал, хотя до этого хижина была, туалет на улице, скажем так, да. И вот, мужчина очень крепко стал на ноги с другой женщиной, да, а не с той первой. Окажется, вроде бы она на него особо вроде бы и не влияла, да, но что-то вот там было не то. Может, она просто, как говорится, не договаривает какие-то моменты. У вас, у мужчины вашего тоже очень важно, чтобы он сам был. И если он, например, сирота или вот мужчина, который, знаете, начинал сам все с нуля, он может многого добиться. Здесь колесо фортуны выпало с судом. А туз мечей это говорит о том, что если на него бзикать, сыкать, как говорится, да, пилить его, тащить его, заставлять его что-то делать или там, знаете, уничижать его достоинство, этот мужчина, он закрывается, как улитка в ракушке, понимаете? И он ничего не будет делать, либо вообще все будет делать наоборот. И даже если он будет делать какие-то попытки заработать много денег, вас обеспечивать и все остальное, все будет сходить на нет. У него выпало колесо фортуны. С судом, девочки. Это постоянно у него по жизни. Вот как выпадало там 18-й старший аркан Луны и Верховный Жрец, вот эти вот карты, колесо фортуны и суд, они дополняют это все, да. Интуитивно он может зарабатывать и быть добытчиком вашим. Но если ему немножко помешать, скажем так, или кто-то будет ему мешать, да, даже какая-нибудь мама, сестра, даже если на работе кто-то на него там где-то, ну, дергает его и все остальное, когда у него падает вот это вот ощущение добытчика и ощущение свободы, он, девочки, может вообще в минуса какие-то уйти. Вот такие дела. То есть, ну, как бы ему нужна вдохновительница, да. Если есть, если его правильно вдохновлять, а есть всякие, девочки, кстати, методы, как, типа, правильно вдохновлять вдохновляемого мужчину, на самом деле, да. Тут психология вам бы пригодилась, кстати. На что он готов ради тебя? Двойка пентаклей, шестерка кубков, восьмерка пентаклей, влюбленные. Он, девочки, больше готов вам дать, чем он даже сейчас вам дает, да. Мешает пентакли, мешает какая-то неуверенность в будущем. Но как только вот он видит и думает, что вы его любите, что вы с ним и все остальное, он, девочки, вот прям по девятке жезлов, то есть, знаете, руку протягивает в космос, в небо, и ему кладут туда золотые пятаки, доллары, рубли. Он, девочки, хорошо может так зарабатывать. Вот такие дела. С этим мужчиной, если вот там прям хорошо поработать, даже чисто психологически, чтобы он чувствовал, знаете, свободу действий и чувствовал, что он не то, что там никому не должен, а вот чувствовал, что его поддерживает, что у него сзади есть надежный тыл, скажем так, да, он многое может заработать на самом деле. Ну, вот такой вот, мои дорогие, первый вариант. Второй вариант, давайте смотреть, на что этот мужчина готов ради тебя. Восьмерка кубков. Этот мужчина, девочки, по восьмерке кубков больше может даже и балабол, чем тот, который много что добывает, да. Он очень хорошо владеет словами любви. Он может вас зарядить на то, чтобы вы лучше работали в этой жизни, да. То есть вдохновение. Он сам есть источник вдохновения. Восьмерка кубков – мужчина, который много говорит о любви, много может фантазировать про ваше будущее, видеть его, ясно показывать вам, что вам кажется, это уже какая-то правда пошла, знаете. Но сам выпал, видите, кем? Пажом жезлов. То есть мужчина, который нуждается в том, чтобы им руководили. То есть если вот первый вариант, там выпадал такой мужчина, которым не надо руководить, ему надо давать вдохновение и свободу, да, то тут у вас выпал паж жезлов с восьмеркой кубков. То есть вот если сам он
сам для себя, ему мало что надо на самом деле, да. То есть его не то, что надо вдохновлять, но его надо еще и направлять. То есть если у вас мозги лучше соображают в плане того, где ему работать, кем ему работать, да, как там вести бизнес и все остальное, помогите ему. Но всегда вы должны быть ведущей, а он ведомым. То есть, например, если вы даже и делаете какую-то, допустим, бизнес-фирму, то вы должны быть директором, а он должен быть там главным инженером, землекопом, кем угодно, да. То есть вы должны руководить, а он должен быть подчиненным. Если этого мужчину сделать директором вашего совместного бизнеса или, например, м, дать ему вот эту вот волю в выборе, работы какой-то и все остальное, он, девочки, скорее всего, будет катиться по уже протоптанной, тропке, как колобок какой-то, понимаете? Или будет вот ждать, лучших каких-то времен. Вообще, давайте еще посмотрим, что у него в голове по поводу зарабатывания денег. Он, девочки, очень много мечтает. И еще один такой момент есть. Смотрите, он нуждается в императрице. То есть вы для него по отношению денег, скажем так, вы должны быть выше его. Вы должны быть ведущая, он должен быть ведомым. И это будет вот самое классное. Если вы богаче его, а он, скажем так, не богатый, да, то есть вы можете взять его там на работу, устроить куда-то там, то есть, девочки, вы не выжимаете с него соки, что он как бы должен быть более таким, знаете, денежным, и прагматичным, практичным, чем вы. Он этого не сможет. Это мужчина, который априори где-то внутри, да, в голове, у него в настройках есть такое, что он должен подчиняться женщине. Я не знаю, чем это связано. Я, девочки, встречала мужчин, которые из-за матерей своих у них такие настройки в голове, да, что женщина, она главная, и даже она содержит, да, потому что у него мама такая была. Но я и встречала мужчин, которые выросли без мамы. И у них тоже есть такие настройки, что женщина должна быть ведущей, да, и по деньгам тоже. Можно ли сюда отнести альфонсов? Да, девочки, и альфонсы сюда тоже относятся. То есть просто обратите внимание, как этот мужчина проявляется по отношению к вам, да. То есть альфонс ли он? Вот откровенный ли альфонс, когда вы даете ему там деньги на что-то, а он за это вам что-то дарит? Или, девочки, просто он такой вот мужчина, который считает, что его женщина ведущая, а он ведомый. Как это определить? Очень легко. Если, девочки, мужчина альфонс, он такой, он с этим общайся, с этим не общайся, это делай, это не делай. Альфонс, он выстраивает вам такие вот рамки, где вы уже практически не видитесь с друзьями, короче, ну, вы так замечаете, что только он показывает вам свою ревность и так сильно-сильно проявляется, да, вот это альфонс. А если этот мужчина дает вам свободу, свободу передвижения, свободу вашего творчества, деятельности и все остальное, это, девочки, просто мужчина с настройками такими, что женщина должна быть сильнее. Тут на самом деле все просто. Кстати, вот насчет вот альфонсов, я вам так скажу, альфонсы, они в основном абьюзеры. Они сначала, знаете, мягко стелят, да жестко спать. И потом, только вот со временем, когда проходит какая-то страсть или еще что-то, ты вот это понимаешь. И вот вы даже вот кого из известных людей вам вспомнить, да, ну, например, даже вот Ксения Бородина со своим вот этим новым мужчиной, да. Если, например, ее предыдущий муж, он не был альфонсом, хотя его все обзывали альфонсом, он просто ей давал эту волю вольную все это делать и быть самой собой вот этой вот строгой женщиной, да, то вот тут вот второй вот этот, который сейчас с ней, тут у меня, скажем так, очень много вопросиков, да, по поводу его. И, скорее всего, у них эти отношения пройдут, когда вот она почувствует, что она уже задыхается. Понимаете? Он ее так придушивает, скажем так. Обратите внимание здесь, вот во втором этом варианте, как вы общаетесь с этим своим мужчиной. Если, девочки, вы замечаете за ним, что он вас выставляет очень много каких-то границ, и вам в этих границах, ну, то ли комфортно, то ли нет, да, то я вам скажу, что, скорее всего, вот это дальше будет все больше и больше проявляться. И где-то, если вы ему прощаете, потому что вы его любите, у вас какая-то страсть и все остальное, знаете, когда вот
ваши мозги так вот больше как-то заработают, или вы попробуете жить за его счет, да, вы увидите, что нету ничего. Понимаете? И, ну, тут такие либо альфонсы-абьюзеры идут, либо просто мужчины с такими вот настройками, где женщина ведущая. Тут надо вот прям хорошо подумать. Понимаете? Давайте еще глянем. На что он готов ради тебя? На что он готов ради тебя, этот мужчина? Ну, еще раз обращу ваше внимание, да, карта, вот эта вот первая выпала, 8 кубков. Это говорит, что он, конечно, очень красиво умеет говорить, и говорить именно вам, что вы вот и верите. И тут не говорится о том, что это ложь. Это, девочки, говорится о том, что он, скорее всего, говорит вам то, что вы хотите услышать, да. Колесница выпала. Тут может быть быстрый брак и быстрый развод с этим мужчиной, да. То есть вы можете даже вот просто это судить по этому мужчине. Если вы с ним быстро вошли в отношения такие, он вам уже и руку и сердце предложил, и все остальное, вы очень быстро выходите замуж, буквально там за месяц какой-то, да, считанные дни, или он быстро вам предложил. Девочки, задумайтесь, надолго ли это все будет. Потому что 9 мечей говорит о том, что потом может быть какое-то отторжение. Понимаете? Давайте еще посмотрим, на что он готов ради тебя. 6 кубков, 10 жезлов. Он не хочет быть вот прям... Короче, девочки, если тут контроль есть, да, 10 жезлов, он готов вкладываться в вас. То есть я не могу сказать, что это такой, вы знаете, альфонс, как проститутка какая-то, которая, знаете, берет деньги за это все. Нет, он готов тоже во все это вкладываться, но потом отпускать это все он не готов, да, и ему надо все время подтверждение вашей любви. И это может быть даже доходить до, ну, до какой-то, знаете, до истерики у него. На что он готов ради тебя? 6 пентаклей, башня, королева пентаклей, королева мечей. Ну все, девочки, я вам так скажу, по этому мужчине вашему, да, вы сильнее его. Вы очень сильная по сравнению с ним. То, что он абьюзер, вы этих абьюзеров, знаете, просто перешагиваете или ходите по их телам, пока они лежат, да, вот дорожкой какой-то. То, что он на вас не может воздействовать, это факт тоже. Вы выпали одновременно королевой пентаклей и королевой мечей, да. Это говорит о том, что чуть он там как-то себя не так негативно проявит в вашу сторону, то вы будете рубить с плеча его голову. Это просто будет, знаете, гильотина с продажей билетов первого класса. Давайте еще посмотрим, на что он готов ради тебя. Паж пентаклей, 9 кубков и мечи, девочки. Так, ну, смотрите, вы готовы, на самом деле, дать ему больше, чем он может вам дать? Он, в принципе, не особо много может вам дать. Вы должны быть к этому готовы, девочки. И еще один момент, да. Вы реально, вот это надо просто запомнить, вы можете дать ему в 1000 раз больше, чем он вам может дать. Что бы это ни значило, там, деньги, любовь, не знаю, творчество, креатив какой-то, все что угодно в этой жизни вы можете ему дать. Он вам, девочки, ну вот 1/3 от того, что вы можете дать, может вам вернуть, скажем так, да. Он все равно выпадает здесь пажом. И пажом пентаклей. Я вам так скажу, из минусов, которые есть у этого мужчины, он довольно-таки скрытный, да. И это мужчина, может ли этот мужчина предать где-то? Может, девочки. Может ли он врать вам? Может. Может ли он жить на 2, не то что семьи, он 2 семьи не потянет, но то, что он может пользоваться 2 женщинами, тоже факт. Понимаете? И таких мужчин, кстати, ну, много на самом деле, да. То есть он, в принципе, вроде бы сам и ничего. Но он, девочки, ничего, но он паж. Понимаете? Он не выпал здесь королем по отношению к вам. Да? То есть, если вы в отношениях с этим мужчиной, вам надо, как говорится, вот держать его как гуся за шею. Понимаете? Кормежка по часам, поилка по часам, и у него должен быть загон.
понимаете? И не он должен вас держать, как ведомую ведущую, а вы должны его держать. Можно даже в ежовых рукавицах. Будете его держать, девочки, в ежовых рукавицах, контролировать. Вот, если у вас достаточно вот этой вот силы для того, чтобы, да, контролировать этого мужчину, то да, можно. Но, прям если у вас есть какие-то болезненные триггеры, например, предательство, измена там или еще что-нибудь, девочки, вот прям, знаете, вот договаривайтесь именно с этим мужчиной на берегу. Как можно договариваться с такими мужчинами? Если ты пойдешь налево, я просто тебе сверну шею. И это не шутка, да. То есть как-то вот так вот договариваться, чтобы он знал, что его ждет, если вдруг он там где-то чего-то сделает не так. С этим мужчиной надо, девочки, вот прям брачный договор иметь. Если вы собрались за него замуж, и так как вы можете больше в этих отношениях дать, чем он, я бы вам советовала брачный договор, да. То есть с чем пришел, с тем пакетом трусов и уходишь. А если ты не хочешь, ты все хочешь наполовину, дорогой, значит, ты что, меня не любишь, что ли? Ну, девочки, тут вот реально с этим мужчиной надо договариваться. Ну, давайте еще быстренько разложим, посмотрим, на что он готов ради тебя. На что он готов ради тебя. Пятерка жезлов, десятка жезлов, девятка мечей, шестерка кубков. Короче, и колесница. Смотрите, это мужчина скорый на отношения, да, но в то же время, девочки, вот это именно тот мужчина, когда вдруг вы что-то будете делить с ним, вдруг, если вы решите его кинуть, он будет с вами делить последние эти ложки с набора, который подарила ваша мама на свадьбу. Понимаете? Вот такие вот, ну, это такие вот такой вот типаж. У меня очень много историй про таких вот мужчин, да, и кажется, про него даже не подумаешь со стороны. Вроде такой рослый, широкоплечий, да, а делят девочки, вот прям, знаете, трусы-недельки, делят, и потом с гордым видом относят к своей другой женщине, которая думает: боже, какой у меня добытчик, какой классный. И вот эта вот карта восьмерка кубков говорит о том, что они очень хорошо умеют заговаривать зубы. Поэтому с этим мужчиной вы можете любить, верить ему, да, доверять и все остальное, строить отношения. Но, девочки, с брачным договором, да, то есть одной рукой бокал вина держите и его мягкую игрушку, сердечко, которое он вам подарил, а другой рукой, чуть ли не левой, подписываете новые пункты в своих брачных договорах с этими мужчинами. Понимаете? Тут надо прям, знаете, такой вот юристом быть. Да-да-да. Вот такой вот второй вариант. Он неплохой, но в то же время лучше, знаете, подстелить себе соломочки. Вот так вот. Третий вариант. Давайте посмотрим, на что он готов ради тебя. И у нас выпала тройка мечей. Ну, я вам, девочки, так скажу. Мужчина очень капризный. Мужчина недоверчивый. Мужчина, возможно, сейчас не в лучшем своем расположении духа, либо болезненный какой-то, да. То есть тут карта тройка мечей, она говорит о том, что на что он сейчас готов. Да ни на что, девочки, он сейчас не готов. Вот не готов. Но мы сейчас посмотрим, почему. Почему это он не готов ради тебя ни на что. Двойка мечей. Дьявол. Вы что, с ним разошлись? Смотрите, девочки, если это вы загадали здесь не своего мужчину, пошел нафиг. Если вы развелись с этим мужчиной, разошлись с этим мужчиной, он, девочки, ничего не будет делать, да. И тут, скорее всего, по 15-му старшему аркану дьявола, он еще думает, как бы, знаете, выложить где-нибудь ваши фоточки там со зла, или там подписать вас где-нибудь так не очень хорошим словом. Короче, вот этот мужчина, если вы с ним не в общении, если вы с ним расстались, да, это не очень. То есть здесь он ни на что не готов ради вас, ни на что. Тут просто отрицательные карты такие выпали. Если вы здесь загадали своего мужчину, с которым вы в отношениях, девочки, да, я обращу ваше внимание, что ему бы самому сейчас удержаться на кресле, на табуретке, которая стоит на пиках точеных. Понимаете? Потому что
У него какие-то плохие дела. Плохи у него дела. Совершенно плохие дела. Ему бы просто выжить, скажем так. Ему надо просто выжить и прийти в себя. Тут нету совершенно никакого ресурса для того, чтобы он сейчас вам что-то давал. Тут либо, девочки, смотрите, если бы вы с ним в плохих отношениях, с этим мужчиной, да, то он ни на что не готов. Но если это ваш мужчина, там и все остальное, просто обратите внимание, что ему сейчас жизненной силы вообще от слова совсем не хватает, даже на самого себя, да. И, возможно, он какой-то вот поддержки ждет от вас. И, возможно, для него бы это гадание было бы актуально, на что она готова ради меня, понимаете? Давайте еще глянем. А что ж такое-то, да? На что он готов ради тебя? Четверка пентаклей, темный перекресток, четверка жезлов, верховный жрец, королева кубков, семерка мечей, туз кубков. У него, девочки, смотрите, вся сила сфокусирована в вас, не в нем. Вот если сравнивать, например, по числам, какая вы и какой он, то я бы сказала, что он 0, а вы десяточка. Понимаете? И вы ощущаете, что вы с ним вместе только потому, что в вашей десяточке тоже есть цифра 0. Но впереди единичка. Понимаете? Но если вы с ним будете делиться вот этой вот женской своей энергетикой, жизненной силой, деньгами, да всем чем угодно сейчас, вы станете ровно наполовину меньше. Как говорится, как стакан наполовину пуст. А он будет все равно наполовину полон. То есть вот сейчас, в данный момент, я бы все-таки своей женской энергетикой с ним особо бы не делилась, да, то есть потому что если вы будете что-то сейчас ему сильно так давать, девочки, да, вы можете... Почему такое выпало? Потому что вы не выпали, например, королевой Пентаклевой, да, вы не выпали сейчас Верховной Жрицей, вы выпали королева Кубков. У вас очень много женской силы. Понимаете? Женской, живительной, жизненной силы. И ему, как бы вам ни хотелось, это давать сейчас не нужно. Понимаете? Вам надо как будто бы думать в первую очередь о себе, чем о нем. А он должен проявить свою мужскую силу, свою мужскую энергию, накопить ее, потом ее раздать в этот мир, потом получить какие-то ответки, обратки для того, чтобы выкарабкаться с этого своего, я вам сразу скажу, хренового состояния, в котором он сейчас находится. Ну, давайте еще глянем, на что он готов ради тебя. На что этот мужчина готов ради тебя? Солнце, шестерка пентаклей, умеренность, двойка жезлов. Он будет поправляться, он будет приходить в себя, какие бы у него проблемы не были, но этот, девочки, долгий процесс будет. Возможно, это даже минимум полгода. Это, знаете, очень похоже на мужчину, на которого мы гадаем. Это могут быть отношения на расстоянии, это может быть вахта, это может быть потеря работы и поиск новой работы, это может быть то, что он где-то служит, да. То есть, если вот этот мужчина решает свои сейчас мужские какие-то дела, лучше вам туда не лезть, как говорится, да. И пусть он делает это сам, но он будет это все делать медленно, потому что это какое-то восстановление идет. Возможно, у него кто-то умер очень близкий, который его расшатало, да. Возможно, он, девочки, сейчас просто очень сильно болеет. И какая-то вот такая вот болезнь. А мужчины, они очень часто не говорят о том, да, что вот чем они болеют. Они боятся женщинам своим признаться. Они могут там своим пацанам, мужикам где-то что-то вот пожаловаться, рассказать про свое там давление, про свое сердце, про свои ноги и все остальное, да. А в основном как бы женщинам они не жалуются. И когда женщинам они не жалуются, значит, об этом женщина не должна беспокоиться, да, потому что это именно такая вот мужская болезнь. Давайте мы еще соберем карты и посмотрим, на что он готов ради тебя. На что он готов ради тебя. Башня, десятка мечей, верховный жрец, королева жезлов, пятерка мечей,
Тройка кубков. Девочки, дайте ему, пожалуйста, время, да. Потому что, смотрите, вы выпадаете такой императрицей. Вам надо, скажем так, либо заниматься собой, либо другими мужчинами, если вы в свободных каких-то отношениях находитесь, да. Сейчас лучше его так не трогать, не быть тем ведром воды, из которой он, как, знаете, загнанная лошадь может испить. Не надо, девочки, чтобы он вас, как говорится, в свои проблемы не втолкнул. Потому что вы, вот смотрите, м, королева жезлов. Там выпадала королева кубков, императрица. Императрица, тройка, третий старший аркан с тройкой кубков, да. Вам надо дарить любовь ему, кому-то другому, все остальное, но не используя свой ресурс. Вы можете на словах его поддерживать, да, но не более того. То есть вы не должны вот прям с сумками тяжелыми куда-то бежать к нему навстречу. Знаете почему? Потому что это может даже на ваше физическое состояние как-то повлиять. Вот и все, мои дорогие. Дайте ему разобраться с этим всем. И нужен ли он вам, если это не ваш мужчина, тоже я вам предлагаю подумать. Потому что здесь вот такие вот карты идут, да, что вот я считаю, что мужчина должен тут сам подниматься, выбираться со своих проблем не за ваш счет, это уж точно. Потому что вы очень красивая, вы очень, знаете, как хрустальная ваза, хрупкая и очень красивая, массивная, дорогая, да. Зачем чтобы ее растерзали? Я не хочу, чтобы вас, девочки, растерзали ни один мужчина, ни один тот, который попал в какую-то трудную ситуацию. Понимаете? Словом можете поддержать, красивые стихи сбросить ему, красивые открытки, да, но не более того, девочки. Вот такой вот третий вариант сейчас. Будьте сейчас осторожны, пусть этот мужчина сам со своих проблем сейчас выбирается. Это важно. И давайте посмотрим четвертый вариант. На что он готов ради тебя? Семерка жезлов выпала, девочки. Он очень практичный и рациональный мужчина. Он не будет, как говорится, знаете, обещать вам горы золотые, которые он выполнить не может. Мужчина тот, который, знаете, вот, прошу прощения, может не семимильными шагами, да, а вот такими шажками двигается вперед. И в зависимости от того, что у него есть в кошельке, скажем так, да, он и думает соразмерно тому, что он имеет, а не там какой-то фантазер. На что он готов ради тебя? Семерка пентаклей. Колесо фортуны. Он еще, девочки, тоже надеется на какие-то такие вот обстоятельства в его жизни, что у него все будет, все топчик у него будет, все у него будет хорошо. Он в это верит, и это, знаете, он как, знаешь, как курочка по зернышку клюет. Вот его такой вот принцип жизни. Он не будет разбрасываться направо и налево деньгами. Даже вот такого типажа богатые мужчины, они никогда, знаете, вот не, не тратят огромные деньги, бабки на женщин. Это, девочки, такие мужчины, которые, например, на последнее купили какую-нибудь себе машинку такую интересную, да, ну, если это парень молодой, возят девочек, но они эту машинку никогда на эту свою любимую девочку не перепишет, понимаете? Ну, то есть вот такой вот. В магазине он будет покупать именно так, какой запрос, там, бутылка белого вина и, например, рафаэлки. Значит, он купит бутылку белого и рафаэлки. Запрос будет на букет цветов, он купит букет цветов, но поищет еще и с какими-то скидочками, чтобы и красиво было, и в то же время со скидками. Можно ли его назвать хозяйственным? Я бы его все-таки называла не хозяйственно, а именно завхоз, девочки. Есть такой тип мужчин, завхоз, да, который вот как-то вот у него чистенько, опрятненько, но не богатенько. Ну вот как-то так. Ну давайте еще посмотрим, на что он готов ради тебя. Туз кубков, король пентаклей. Это мужчина, девочки, увлекающийся, да. И если он влюбится, он готов дарить всего себя без остатка, да. Но не деньги. Всего себя без остатка он подарит.
но не деньги. Король пентаклей, тройка кубков и туз кубков. Очень часто здесь могут быть еще и женатики. То есть, девочки, вы должны быть 100% уверены, что это у вас не какой-то залетный женатик, да, потому что он подарит вам себя без остатка, да, но не более того. Если это, например, не женатик, а вот, например, мужчина, с которым вы встречаетесь, смотрите, он выпал кем? Королем пентаклей. Пока он в любви, пока он любит, да, он готов тратить свое личное время, даже вот где-то свое здоровье для своих вот этих удовольствий. Для него любовь– это удовольствие. Ответственность ли это? Нет, девочки, вот здесь он будет помалкивать насчет какой-то ответственности. И еще раз повторюсь, он очень такой, знаете, практичный в этом плане. Вот, кстати, из примеров, вот, чтобы вы могли понять, что это за мужчина. Вот такой вот яркий пример. Короче, я знаю одну такую женщину богатую, и, короче, к ней захаживал. Он тоже, кстати, не бедный, да, но женатик. И, короче, к ней захаживал, там приезжал, такой, знаете, в шлеме, на мотоцикле, все такое, романтика, да. Но знаете что? Когда она сказала, что вот, ой, что-то сейчас кукуруза созрела, может, кукурузы вареной поесть. Да, он съездил, девочки, на поле и набрал ей много колхозной кормовой кукурузы. И такой вот герой привез целый пакет, понимаете? Причем недалеко есть фермеры, у которых там прям написано, продается сладкая попкорновая кукуруза. То есть он не поехал за денежки купить кукурузу, он герой, пошел на колхозном поле, нарвал, понимаете? Вот о чем я здесь. Это, и с одной стороны, смешно, и вроде бы он еще что-то выполнил, да, и в то же время, ну, короче, ему не дали. Вот как сделал очень, очень богатая женщина, она ему не дала, девочки. Потом он у нее просил где-то работу какую-то, ну, ему ничего не дали, мягко его сплавили. Сейчас у них никакого, в принципе, общения нету, да. То есть вот, ну, она, конечно, его не для счастья и любви выбирала, да, она просто вот для каких-то, для здоровья, скажем так. И то вот как бы он не подошел. То есть имейте в виду, что здесь мужчина не сколько скупердяй, да, он не скупердяй, девочки. Ну, он такой расчетливый мужчина. Минус это или плюс? Ну, иногда это помогает в жизни, да, но иногда не всем это нравится все-таки. Как-то вот мы привыкли, что в сказках принц делает, да, какие-то такие вот классные, нерачительные, нерасчетливые вещи для своей любимой, да. Но вот это, что может подарить этот мужчина, он может подарить себя. Давайте еще посмотрим, на что готов этот мужчина ради тебя. Давай посмотрим, ради тебя. Он, девочки, знаете, как-то вот ждет от вас денежек больше, чем что... Он хотел бы, чтобы вы давали ему, а за это он будет давать рыцаря кубков, четверка кубков, девочки. Знаете, что он готов отдавать себя, давать свою любовь и все остальное, но он ждет каких-то преференций с вашей стороны. Либо это, девочки, у вас есть жилье, а ему негде жить, да, либо он ищет работку. Ну, короче, тут такие вот дела. Я не буду про него там, про этого мужчину говорить плохо, там, знаете, что он такой, сякой и все остальное. Нет, девочки, это жизнь. Все мы от чего-то, когда-то от кого-то хотим, да. Мужчины тоже вот любят каких-нибудь таких богатеньких милф, обращают внимание, да, там кто-то обращает на молоденьких девочек внимание, кто-то на богатеньких милф, кто-то на такие шубы соболиные обращает внимание, вот тоже останавливается взгляд, согласитесь, да. Вот то, что люди покупают себе дорогие автомобили, и когда смотришь, ты даже мимолетом девушкой в дорогом автомобиле любуешься, мужчиной в дорогом автомобиле тоже любуешься. Вот что-то такое вот у нас всех, в принципе, есть, правда? Поэтому сказать, что это какой-то дефективный мужчина, нет, девочки, он не дефективный, просто в этом плане он рачительный, да, и он не из «Преступления и наказания» Достоевского, тот, который эту старуху, ростовщицу убил, бедный студент. Нет, он не такой. Он, может быть, да, в жизни где-то адекватный, но он просто своими мозгами не такой вот романтичный,
как нам бы, возможно, бы хотелось больше от мужчины. То есть это тот мужчина, которому, если вы хотите цветы, ему надо говорить, что я хочу цветы. Цветы, подари мне кольцо, подари мне то, подари мне это. Если ему говорить, да, то вот он будет делать это. Он не жадный, он рачительный. Вот такие дела, мои дорогие девочки. Так что на что он готов, на то и готов, скажем так. Ну, давайте я еще все-таки выкину. Тут 5 карт, и мы подведем итог, девочки. На что он готов ради тебя. Туз мечей, пятерка пентаклей, колесница, шестерка кубков и королева пентаклей. Он, девочки, ждет от вас чего-то. Он ждет от вас, чтобы вы что-то ему такого больше дали. Но если вы хотите быть с этим мужчиной, да, его можно приманить, как лиса колбаской, понимаете? Прикинуться раненой дикой уточкой, что вы можете быть его добычей, в принципе, его и приманить на этом, что его что-то ждет такое, о чем он мечтал, что-то вкусное и сладкое. Но сам вот он такой рачительный. Тут либо он у вас дева, либо лев без денег, да, у которого там он стянут, скажем так, какими-то стягами, скрепами в деньгах, да. Это дева, лев, это, девочки, может быть бывший какой-нибудь стрелец, да. Это может быть... Нет, овнов это не касается, рыб тоже, близнецов не касается. Может быть, рак, мечтающий о том, как бы жить побогаче. Это, ну, дева это 100%. М, Весы, ну, не скажу, да. То есть, возможно, козерог. Козерог, стрелец, лев, дева. Вот что-то такое вот от этого вайба. Если вы, ну, любите про знаки зодиака, про мужчин читать, да, вот он сюда больше уходит, ваш мужчина. Даже есть, может быть, у него луна в этом знаке, про который я вам говорила, и она такая ярко выраженная, да. Все, мои любименькие. Пусть у вас все хорошо будет с вашими мужчинами. Пока-пока.